Да, какой военный рыбак, так погулять <с ушел. Ничего Хороший хороший Убокс, как для рыбака. Ну, как бывает. Качественно вижу. Крой такой интересный. Серьезный. Турецкий. Натовский. Да. и натовская. Турки же, они какая? Вторая армия в НАТО, да, по численности, если не ошибаюсь. Ну, по численности по личному составу. Ну да. Ну да. А ты военный? Тоже охотник. Тоже рыбак. Охотник. Понимаю. М -м. Дичь там всякая. Всякая, да. Такое? Понимаю. М -м. Понимаю. А сам откуда? Это с Украины. Вот оно что. Ага. А прячешься, а чтобы дичь, а чтоб что? дичь не идентифицировала? Да, не. Ну. Ты знаешь, я, этот, у меня глаз косит, я сентиментальный немножко, я переживаю, понял, что будет какое-то осуждение. Социофоб? Нет, не социофоб, наверное, скорее всего, закомплексованный молодой человек. А о чем здесь общаешься? То вот интересно, понял я, вот смотрю на реакции людей, там, вот не видит. Ну, какая шоу, может знаешь. быть реакция? Ну, ты сидишь в мультике, ну, какая может быть реакция? Ну, это не мультик, это Вудланд, это другое. Да. Ну, да. Это из порнофильмов. Да. Это, ну, сто процентов, где-то вот из них. Охотник сантехник. Да, который знаешь, приходит этот, и, начинает эти вот движения охотничьи свои. да? Да, да. Да сижу, общаюсь, интересуюсь, как молодежь, что она думает, о чем общается. А ты сам молодежь, судя по всему. Ну, судя по почему. По голосу, не скажу еще возрастными изменениями. Там мне 40 лет. Уже не такой уж и молодой. Ну, хотя, в принципе, еще молодой. Молодой еще Молодая Mm -hmm. Да. Поэтому такое. Mm -hmm. Интересно. Смотрю, вот как, как люди друг друга тут пидорасят, и немножко прихожу в состояние охуевшести от всего, что происходит, блядь. Ну, а ты считаешь, что нет причин для того, чтобы люди испытывали друг другу между нашими странами не очень дружественные чувства? Ты знаешь, я то, что я тебе вот скажу, это мое личное мнение. Ну, я я с их... разговариваю, не с кем-то. Нет, я же тебе говорю, что их не было этих причин. Их изначально не было. Их просто, ну, что точно создали для того, для чего. Как я создали? Их, конечно, не нет, как, как создали, я знаю. Я говорю, для чего и определенно, да, вот есть определенные причины, для чего их создали. Смена геополитики, блядь, и тому подобное. Мне у меня это вообще как-то не интересует. Причины там, и тому подобное. Я просто сижу. Ну, вечно. то есть ты, в принципе, правильный человек, тебе в... все равно под каким флагом жить? В смысле, правильный человек все равно под каким флагом жить. Ну, ты бы не стал ну, сопротивляться, все и все бы быстро закончилось. Правильно я тебя понимаю? Нет, ты меня неправильно понимаешь. Я человек, который был рожден под своим флагом, флагом своего государства, который имеет только два цвета в независимом государстве, поэтому я тебе еще раз говорю, что для лет меня... Рожден... Независимость твоему государству? Извини, что она, ты. Нет, нет, ты не понял. Я говорю, я рожден был в Советском Союзе, да? но на данный момент и большую часть своей жизни я прожил в независимом государстве. Поэтому для меня очень важно оставаться. Являюсь я патриотом своего государства? Абсолютно. Являюсь я патриотом и сторонником независимости? Абсолютно. Ну, абсолютно да или я... абсолютно нет, не понимаю сейчас. Абсолютно да. Uh -huh. абсолютно да. И являюсь ли я человеком, который, например, в первую очередь, который там будет так или иначе поддерживать какую-то там, блядь, войну, еще что-то такое, я не считаю себя таким человеком, который ее поддерживает. Я являюсь человеком, который участвует непосредственно в ней, поэтому у меня одна единственная задача, да, это хранить свой дом. То, То есть ты воюешь. Задача я. Да. У нас в Украине на данный момент все воюют. Даже мирное население воюет. Тогда я не понимаю, ну, какую, судя... о какой геополитике как это... ты говоришь. Ну, судя потому, что наносятся удары даже по мирному населению, поэтому их считают, что они тоже военно обязаны, и они принимают участие, поэтому воюют все, значит. А по поводу геополитики, так, блядь... Не нужно ходить вокруг да около, чтобы понять, что происходит. Происходит просто перестроение абсолютной территориальной целостности любого государства. Сейчас то, что произойдет в дальнейшие полтора года, оно поменяет весь мир. Интересно бы знать, а что произойдет в ближайшие полтора года? Ну, об этом точно сейчас рулетки я общаться не собираюсь. Так я Нет, вас все равно не вижу, какая разница? Вы сидите в ванной. Mm. Я вас все равно не смогу идентифицировать. А я не в ванной. То, что у меня там раковина стоит, это, это чисто в кабинете руки помыть. Да, я... Ну хорошо, вы сидите у себя в кабинете. Я все равно вас не смогу идентифицировать, как говорится? Мне... А мне интересно. Интересно, что произойдет? Ну да. Ну. Э, Во-первых, смены режима произойдет. Где? Очень серьезно. У вас. В России. Да. А у вас? А у нас, нас она в любом случае произойдет. Она, она ну, Во-первых, уже пора бы, это раз. А во-вторых, есть определенные задачи, которые из задачи, например, нашим государством не выполняются. Вот. Поэтому в любом случае человек, который не выполняет определенные задачи там, вышестоящего начальства, он будет всегда снят и будет сменен поэтому режим поменяется и у нас, и у вас, и в принципе А кого вы высшестоящим на... начальством у своего у руководителя государства? У своего руководителя государства высшестоящее вышестоя... начальство только народ. Угу. Угу. А у нас? А у вас? Угу. А у вас? А у вас высшестоящее начальство – это и есть сам руководитель. Народ так у вас. поменяет режим. А, народ ваш не поменяет этот режим. Но вы сказали, он, поменяется, что у вас, он что, что у нас. Он расколется, он расколется самостоятельно, он расколется от определенного давления. А, со стороны, и не со стороны других даже стран, а со стороны внутренней, внутренней политики. А ну, вот ну, вы же понимаете, что у вас огромные потери э -э -э людей в стране. И не только за счет, больше? И не только за счет гибели, а за счет эмиграции. Да, конечно. Конечно, это все понимается. Это очень большая проблема демографическая. Это просто колоссальные, колоссальные потери. Я с этим согласен абсолютно. И я ни в коем случае не собираюсь это отрицать. И вы уже понимаете, если что это... моральный дух армии с каждым годом, правда, у нас тоже будет становиться все ниже и ниже. Но у нас есть стимул финансовый, серьезный. Да, согласен, Стимул это понятное дело. То есть пока есть пока есть возможность оплачивать а это нефть. наемника. Наемника, да, Но, то есть, Ну это нельзя назвать а наемниками. Это... Наемники, если бы это вот, допустим, корейцы корейцев, прошу корейцев можно назвать наемниками. Я, я я прошу я прошу прощения, человек, который э, приходит в э, любой военкомат. И, а военкомат не является государственным учреждением, правильно? Это рекрутинговый центр считается, это частное предпринимание? Нет, это абсолютно, крылья, нет. абсолютно нет. Ну, абсолютно нет. что? Это государственная организация, под, под подчиненная Министерству обороны у нас. Вы, наверное, немножко неправильно понимаете, в принципе, сам процесс. А если бы это было государственное учреждение, да, то оно должно в принципе иметь в первую очередь лицензию на опять же на набор персонала ничего так... закон о лицензировании ничего подобного не предусматривает в отношении рекрутинговых центров у нас в стране абсолютно ну хорошо давайте по-другому тогда человек который идет самостоятельно по собственному желанию идет на войну mm -hmm. убивать людей. Ну, на войну, за на войну это... все идут убивать людей, хоть самостоятельно, хоть принудительно. Но... Ну да. Ну, ему за это платят деньги. Кто он? Любой наемный, наем... ну... наемный работник, правильно? Он наемный Наемником бизнес, считается наем... человек, который не является служащим вооруженных сил а нанимается на работу именно для выполнения каких-то военных задач, связанных ну, хорошо, с... Хорошо, солдаты убийстве. контрактной службы. Солдаты сон контрактной службы. Ну, они военнослужащие, контракт. они комбатанты, они военнослужащие вооруженные. Ну, комбатант, а как, комбатант, как, ну, комбатант это комбатант. Наемник тот, не комбатант. Ну, хорошо. Наемник – это тот, который привлечен э, из какого-то определенного... Ну, например, корейцы. Корейцы, наверное. Да, корейцы. Да, это, наемники, да. да. Ну, это ну, наемники. Вагнер – это наемники, да. Согласен, абсолютно. Ну, То есть чвк эти вот все моменты, это согласен. А эти наемники, дело не... они подпадают под На статью Уголовного ну, кодекса понятно. о наемничестве. Да, тут с вами даже спорить не буду. А вот У -у -у. Э, солдаты вооруженных сил аж никак. Ну, они призываются определенно правильно. Ну, в 22-м году был они указ президента они о частичной мобилизации. Э, с... Ну, частичная мобилизация, которая провелась э, частично, У или она указ проводится... Указ не отменен по сей день. Ну так она до сих пор, конечно, проводит. Ну, конечно, проводите. Мы, проводите. вы говорите, у нас огромные потери. Вы говорите, у нас огромные потери. У нас огромные потери. А я же не Но сказал, что, же не что, сказал что у нас потери. нет огромных потерь. Вот, вот. В соотношении вашего государства, вашего населения ваши потери не, не настолько значительны, насколько наши значительны. Да, Для я со, с, с этим согласен. Я согласен. И да. как, же, да. как же вы собираетесь с этим бороться? Я вам больше скажу, есть определенный какой-то определенный термин, термин, точнее срок, да, и термин, который я, бил, как я спать. понимаю украинский язык. Нет, я имел в виду термин как термин, а не как термин срок действия. А, понял. Я имел в виду да, да, вот. Вы понимаете украинский язык, живя в Белгороде? Ну, я родился. У меня мама украинка, папа украинец, и я украинец этнический. Как я могу не знать украинский язык? Тогда у меня. Я не, даже не знаю, у меня начинается папайка в вот, вот такие моменты, когда я такое слышу. Я не знаю, почему. Я, я, не, тогда... вы, я не выбирал себе страну проживания. Я понял. Ну, знаете, я. В принципе, однажды задумывался над тем, что было бы, да, если бы я все-таки остался в Крыму. Потому что я очень долгое время прожил в Крыму, в Севастополе. Вот когда началась индексия, я все-таки принял решение уехать Это в татарин? Украину. Mm. Нет, абсолютно нет. Ну, и по, по, по бороде <реком> не, я не... не... Нет, я просто спросил. Нет, нет. я в Крыму. Просто жил, те, кто не... сейчас не... остались в Крыму жить, они стали русскими. Они забыли, что они украинцы. Я не забыл. Да. Вот. Это супер. Я же говорю, я очень долгое время прожил в Крыму в связи с моей учебой, как вы уже поняли, да, что если раз мы уже военные, то военные будем до конца. Вот. В связи с моей учебой, я там проживал почти 9 лет в Крыму. Ну, вот. И для меня было одно определенное время, когда я сам себе задавал вопрос: а что было бы, если бы я остался в Крыму? Да? Вот я не выехал в момент анексии, и я бы остался там, взял бы этот паспорт. И что бы сейчас было? Наверное, я бы пошел бы воевать против своего государства, за государство, которое было уже набыто. Это ужасно. Вот. Это ужасно. Да, это максимально ужасно. Я считаю, что это, во-первых... Ну, я таких знаю. Даже... Я таких знаю в Крыму. Заместитель председателя Верховного Суда Крыма изменник да. родины глава нотариальной конторы от крымской изменник родины мы таких трофейными называем меня тоже пожалуй можно назвать трофейном но просто большинство из моих как бы их это назвать подельников наверное самое точное слово они mm -hmm. не знают о моих воззрениях я понимаю вы знаете я ну я вас, в принципе, никак не буду называть, потому что я не имею на это права. Вот. Но в любом случае, мне все-таки интересно. Я просто. Могу ли я задать вопрос? Да. Да. Ну вот, будучи этническим украинцем, имея родственников в Украине, там, какая первая мотивация ваша? Ну, мне просто интересно. Вот если вы. Я так понимаю, вы же военный человек. Да как я военный? Я канцелярская крыса в военкомате. Рыбак. Угу. Рыбак, да. Смотрите, вы просто, когда сказали «за Крым» и за то, как называете вот, трофейными каких-то госслужащих, вы этим же сами себя ну, мне в первую очередь и раскрыли по поводу того, что вот если вы сами себя назвали трофейным, то понятное дело, что вы госслужащий. И в зависимости от того, в какой конторе вы служите, в первую очередь. Но ну, мне просто было интересно. Ну, вот, э, находясь на территории на данный момент Белгорода, вам, ну, вот, по ощущениям, будучи украинцем, Какая мотивация, вот что у вас... Я вам скажу, я, ну, для начала я должен сказать вам правду, я вас все-таки немного ввел в заблуждение. Но прежде чем скажу эту правду, я скажу, что имею достаточно большой опыт общения с русскими, в том числе военными. И их основная мотивация это только деньги. Все. И они сами открыто об этом говорят. На самом деле я хочу перед вами извиниться. Я живу в городе Харьков, я имею небольшой канал на YouTube и с Кацапами разговариваю под VPN. Я украинец полностью. Слава Украине. Героям слава. Я хочу перед вами извиниться. Но мне был интересен ваш разговор, была интересна ваша точка зрения. Мне сначала показали, что вы, показалось, что вы из ватников. Что вы из ватников? Тому я трошки почав мацаты по трошечку. Бачу не, бачу свои. я абсолютно сви и назавжды ну. им Я ще раз говорю, що я не я, військовий тому військовий... я і вибачаюсь перед вами і кажу, як є. Я ну, маю невеличкий канал на Ютубі і е, допитую, ну, що я той е, представник білгородського міського військомату, е, юрист білгородського міського військомату, ну я насправді юрист, такий український, і е, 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 цю форму мені подарувало хлопця саме для цієї роботи. Це дуже чудово. Я вам більше скажу, що якщо вам будуть ще якісь потрібні подарунки, я б з вами дуже ну, залюбки зв'язався, тому що ну, я не рибак, як ви вже зрозуміли, да? От, і в мене є просто декілька там, годин ночі, блядь, я приїхав тільки недавно з виходу, відпочиваю. Він взяв домашнього блядь, і сиджу помінути вирішив свого товариша. Він поліг а, 4 дні тому. І от це ж дивлюся на всю цю діч, що тут несеться. Ми ну, понятнеділо, поставив в страну Росія, тому що yeah. заради їх я не якось не привик. От а от таке послухати, що вони там починають розказувати про то, про то. Yeah. І я коли, -коли чую, як вони мені тут говорять, що у нас такі втрати, що ми вже ховаємо своїх в дворах і будинків. Вони, я просто розумію, наскільки там пропаганда працює. Ну і взагалом мені цікаво, просто, от, як вони відносяться, і що вони бачать, і чим вони там, чим вони, в принципі, інформативно споживають, яку інформацію. Це просто якісь пістець, чесно скажу. Я вибачаюся за матами, по-другому і по іншому просто не назвеш. А ви бачите, як зміни, вас... зміни в їх поведінці. А, так, моментами, да. так. що прослідковую, і то... вони йдуть ну, нам на користь, ці зміни, мені здається. Да. Да, тобто вони да. вже відчувають розчарування, вони вже відчувають невідворотність своєї поразки, і це навіть не залежить від того, зламаємо ми їм хребта військовим способом, або якимось іншим. Вони чують невідворотність. Цього. Знаєте, Радянський uh -huh. Союз у свій час переміг нібито за допомогою союзників у другій світовій, але його більше нема, так і їх не буде. Так я з цим абсолютно згоден. Я не спілкувався до вас. Ну, може там за три-за чотири кріки до вас спілкувався з двома хлопцями. Ну, такі молоді пацани років на може там 25 до тридцяти. Вони з Дагестану. Mm -hmm. um. mm -hmm. Да, я починаю з ними спілкуватися, і це така знаєте рубрика. Вона окрема абсолютно, коли ти задаєш питання стосовно Росії. И я бачу просто, знаете, эти знаки питания в облочах, и ки просто не могу нихера сказать адекватного, нормально такого адекватного. Я кажу хлорсия, ну, ну скажите мне, пожалуйста, вот как вы относитесь в принципе вот ко всему все, что происходит там туда-сюда, вот дагестан Республика, вот ну типа как вам живется будучи республиканцами, а не будучи людьми, которые ну так или иначе говорю, прославляют свое государство, Вы же просто республиканцы. А, а такие, раз, они ж видят мой там, флажок, там, що я з України, там, я в принципі цього ніколи не скриваю, я завжди говорю, я з України там, і тому подобне. Вот. Смотрю, в першу чергу, на реакцію, а во-вторых, ну, на дальніше вже вот. и, и Я говорю, і вот, э, пацаны молодые, да, молоді, вот вони сидять в машині і и, и вони так на мене так дивляться, пристально там, почекали, почекали, подивилися, навіть озирнулися. І це було для мене це просто був пізнець. Вони сидять в своїй тачці. Але перед тим як щось сказати, вони просто озираються mm -hmm. по ліву по праву. Я кажу, а що кажу, ти озираєшся так. ну Мало лі, мало лі, да? Ну, то есть, наскільки, наскільки вони залякані залякані, е залякані страшенно. А я їх да, що, що може статися. І я от в цей момент я кажу: пацани, я кажу, знаєте, я в мене є пацани, говорю, знайомі, Дагестан, це борці, тому що я колишній професійний спортсмен і я дуже. Ну, Дуже багато років віддав свого життя боротьбі, в принципі, і не тільки. От. Я кажу, в мене є дуже багато велика кількість знайомих Дагестанців. Вони просто повиїжджали з Дагестана ну, не через те, що там Дагестан це Росія. Вони повиїжджали ще до 2014 року. Вони всі займаються в Америці, от, в американських клубах. І от ось вони говорю для мене, вони Дагестанці. Кажу, а от на даний момент а ви русські? да а ви говорю руски. Я говорю, ну от хто ти по національності? Я Дагестанець. Я говорю, дивись, Дагестан це не є країною, тому ти Дагестанцем не можеш бути. Ну і твоя етнічна приналежність може бути, але вона навіть від тебе не Дагестанська. <плазвігна> твоя етнічність... да але твоя етнічність вона до лизгінів більше відноситься, ніж до Дагестану. Я говорю, то так. Ну ти хто я русский? Я говорю, ну подивись на себе, в тебе, блядь, чорні брови, в тебе борода блядь, в два рази більше, ніж моя. Я кажу, ну ти бачиш, ну який ти блядь, Каже, ти руський, ти знаєш чого? От слова Русіч, правильно? Русіч чи русовласи, да? я говорю, типу, і все ж таки от Русі. А якщо я от Русі, то ну, типу, Русь откуда пошла, пішла. Перша я говорю, Русь, яка в принципі болота, вона давала, давала можливість було там розвиватися, яка була Правильно, київська. Даю тобі ще одну одну дружу. Э, на терку, так бы мол, Я их часто uh -huh. пытаю. И, до речи, с дагестанцами видео э, э, зазвучает ну, на Потому что, когда его пытаешь, а все, я, ну, по-русски, вот представь себе, у тебя была, благодаря возможность выбирать, в какой армии служить тебе. В русской или uh -huh. дагестанской? Ты бы какую выбрал? дагестанскую. Я говорю, а нет ее. А почему? Да. Я напал также на пацанов с Грозного, но там уже все было вообще абсолютно по-другому. Я начал там манипулировать какими-то определенными моментами в плане э, Чечни, да, войны. В, в принципе, когда вот mm -hmm. заходила э, русская армия, э, вот какое отношение у них тогда было, кто они такие сейчас, э, являются ли они предателями, если они приняли уже русский флаг и под него обстелятся, там и тому подобное. То и это с ними, вообще грех вообще работ... для них, харам. Конечно, конечно. И вот я когда на, я именно на это все, все постоянно делаю акцент. И вот э, я общался с достаточно серьезным э, мужчиной, такой бородатый, такой, ну, знаешь, ну, увесистый, такой учащен. Вот он э, определенно там э, религиозный, это сто процентов. Поэтому ну, я сразу я, там понял. Дружим, но что... ну, родных богато таких, которые яки, э, не скрывают свои на любовь мягко кажучи, до Москвы. Дружим. И такими и, я, так, просто... я просто закрываю облича. Я цією розмови викладаю Я... з їх дозволу, але закриваю обличчя. Я третій день всього лиш Я цю четрулетку там не слідую, угу. в принципі. Вот. Мне мені просто было цікаво. мне товарищ по сути, ну, типа просто дав такую пораду, каже, типу, от, послухай, що там робиться. Розважай, розважайся, да? Розважайся, да, розважайся. и каже, просто подивись. Ну, і, в принципе я собі уже там, ну, в первую очередь для меня там на збір якихось определенных розвідданих там по поводу там стану там і тому подобное. Мне все цікаво. Я зараз, от. зараз пишу тобі назву свого каналу ютубівського. Угу, я, так пишу, я уже сейчас вже зараз так, І це резервний канал, бо Ютуб не дуже любить нашу працю банить часто, mm. тому це резервний канал. Mm -hmm. Наш головний флагман поранений зараз стоїть у доці на ремонті, так би мовити. Mm -hmm. Добре, так, я... Басенко. Да, Бас-код. Да, я колись був музикантом в минулому житті басистом, звідти назва. Клас, вам потрібно до культурного десанту. Так. І старий флагман Bass of. Ну, вимкнений бас. Бас оф Ukraine, Так само. Ну, він зараз. Так, бас and. Ну, я так розумію, англійської бас. Ну, так, так само, так, як я написав. А, прямо так. Так. Баско.україн. Як рок-н-ролл? Басенко. Басенко, Украинскую не, вибучайся, українською мовою не, английская, друже. А, все дякую вам.